А вот звездная пара Тейлор Свифт и Том Хиддлстон распалась. Судя по фото, американская певица не унывает. В папарацци застали Тейлор, гуляющий по Нью-Йорку, с гордо поднятой головой. В спортивном костюме и хорошем настроении Тейлор продефилировала мимо журналистов, при этом звезда мило улыбалась, совсем не похожа на брошенку, согласитесь. И неудивительно, взять паузу в отношениях решила сама певица. Том хотел сделать их отношения более открытыми и попросил любимую прийти с ним на Эмми, престижную такую телевизионную премию. Но Тейлор заявила, она будет чувствовать себя неуютно и ушла от актера совсем. Знаменитости разошлись на дружеской ноте.